Всем привет! Сегодня мы поехали в гости к родителям мужа. Максима, скажи привет. Привет! Пока-пока машешь. Ладно, там увидимся, может быть. Заехали в семью, купили маленько продуктов. Вот такой барник купили детям. Печеньки мужу на работу, курабье. Потом хлопья купили на полднике. Ой, такие конфетки мятные. Тут минтай замороженный. И мюсли там. Максимка уже кушает мюсли. Ну, поехали дальше. Еще так и не доехали никуда. Бима! Там Бима нас ждет. Бима! Еще Джек. Он там сидит. Бима! Проходим. Бима! Бима! Проходим. Вот мы и приехали. Видео, что ли, снимается? И поэтому очень хорошо делает этот вот юный артист, красивый, талантливый, что он вспоминает тех, кто были до него. Это очень хорошее качество. Встречайте его, Андрей Баринов. Дорогая, я знаю, что все браки заключаются на небесах. Но зачем туда являться лично? Допустим, я отпихнул самолет 200 гостей. Дима? Мама едет на велосипеде. Занимается спортом. Аккуратней. Дима тоже будет заниматься. Мои ноги. Я проехала 200 метров. Вот там на лыжах ходит. Я тоже хочу на лыжах. К сентябрю. Теперь я буду уроки труда вести. С девчонками будем готовить, вязать, шить. Опа! Ты куда-то не туда пошел. Он уже догорает. Камин. Ага. Хаска блосу. Фима. Камин.
Где Максима сырок кушает, да, Максима? Во, как разгорелся. Камин. Как горячо. Красота. Вот мы и приехали домой. Ну, толком сегодня ничего не делали, так отдыхали, гостили. Может, завтра что-нибудь еще поснимаю. А теперь мы домой. Дима, пойдем домой. Пойдем домой. Пошли. Домой. Сегодня воскресенье, мы пошли за Владиком в воскресную школу. Да, Максим? Скажи привет! Чего ты? Он все смотрит. Кого же я снимаю? Да, Максим? Ой, птички улетели. Ну вот, птички улетели. Мы пока тут маленько гуляем. Птички там летают. Тут лес вокруг, вот там все лес, дома и вот лицей. Это все упали тут. Вадик, привет! Привет. Как в школе? Ну, хорошо. Хорошо? Это хорошо. Сегодня ездили в магазин, купили продукты. Все, что купили, хочу вам сейчас показать. Так, здесь у нас семечки, яблочки, зеленые, красные. Тут всякие-всякие. Еще зеленые. Мандаринчики, бананчики. Тортик. У мамы завтра день рождения. Вот такой тортик купила. Батон, хлеб. Салфетки всегда нужны. Дошираки мужу на работу иногда с собой. Яички. Хлопушки такие кукурузные. Вчера покупала, еще взяла. Пока скидка. Крупа пшено. Фирма просто. И рис краснодарский тоже. Ну, хорошая фирма, нам нравится. Вот такая вот халва в глазури. Шарлиз. Ни разу не брала. Орешки, арахис уже чищенный. Так, тут детям вот сырочки простоквашино взяла, ваниль, сгущенка по 2. Такие вот тоже взяла, вишня, йогурт, мюсли, 2 штучки. Это у нас колбаска, хочу сделать зимний салат. Скоро день Святого Валентина, будем праздновать. Такой вот тоже мужу. Что это? Грудинка аппетитная. Вот, я, конечно, такое особо не ем, потому что это очень-очень жирное. Вот, взяла еще персики, тоже какие-то были со скидкой. Будем пробовать. Ну и вкусняшки тут такие, червячки, Харибо. По-моему, самый такой натуральный мармелад. Такой вот свинку Пеппу еще взяла. Вот творог на пробу взяла первый раз, не знаю, какой-то 0% деревенский. Стажок, какая-то фирма. Даже буду пробовать. Альтера беру иногда в салаты добавлять с добавлением оливкового масла. Тут вот у нас такая курочка здоровая ферма, почти 2 килограмма. Прянички со сгущенкой, с чайком, коржики молочные. Вообще вот такие, когда привозят там один магазин, штук 5 раз берем, но последние были. Какой ужас. Такую губочку взяла маме на пробу. Ну и тут вот сырочки простые, 2 тоже. И жир кулинарный. На нем что-нибудь тоже жарю. Мужу, только мужу. Вот. Ну на этом все мои покупочки. Буду заканчивать.
Вот, ну увидимся дальше. Ой, а Максима вечером купается, да, Максим? Купается, какая у нас борода. О, какой Дед Мороз. А сколько пенки, да? Пенка. Опять все шампуни с полки сбросил в ванну. А маме прибирать. Вот так вот.